Всем привет, с вами Дарина. Сегодня я хочу вам рассказать о моих покупках для Ферби. И буду распаковывать. Сейчас я буду распаковывать очки для Ферби. Как вы видите, вот такая здесь коробочка. Здесь разные Ферби в очках, разных очки, наклейки. Тоже здесь, там, здесь все заклеено. Вот сами очки, наклейки, Ферби, еще один Ферби. Написано Ферби. Давайте раскроем. Вот это просто открывается. Снять. Первые очки. Первые очки. Это звезды. Вот такие они. Они налазят на ферби просто. Я вам сейчас не хочу показать. А то мой ферби проснется. Как бы. Я не хочу, чтобы он проснулся. Придется потом опять усыплять. Поэтому я вам просто показываю очки. Там есть стеклышко. Есть. И вот. Здесь ферби, там тоже ферби написано. Вот так. Очки звезды. Дальше. Э, дальше. Э, сейчас дальше еще идут такие очки с сердечками. Они тоже со стеклышками. Вот здесь тоже написано ферби. Тут тоже ферби. И они такие же, только в форме сердечка и розовая. Дальше здесь там надпись. И вот мы достаем наши наклейки. Вау, там еще есть. А это такая... Вау, это есть. Смотрите. О, вот наклейки какие там есть. Там есть... Извините, это моя сестра. Там есть вот три квадратика. Вот так оно было. О, здесь пластер, Как бы это есть такое что типа не знаешь здесь компьютерные ферби здесь их лица и здесь всякие такие надписи тоже сердечко вот и вот эти маленькие тоже наверное они это не наклеечки ну вот так вот еще есть огромная наклейка огромная наклейка ферби она тоже клеится вот но это было пока что все с диском почтом, ничего нету Дальше я хочу вам рассказать и открыть про сумочку. Ну, рассказать сумочку, открыть про сумочку, короче. Так, э, в сумочке есть, видите, такой как бы не стеклышко, а мягкий пластик какой-то. Э, это моя сестра. Вот такой пластик. И, короче, все, пластик. Здесь оно вот так вот открывается закрывается на эту липучку. Вот так. Здесь нет замка, поэтому Ферби все равно не выпадет. Он влезет сюда. Здесь всякие надписи. Она легко собирается. Здесь написано Ферби. И сама этикетка Ферби вот все и, и вот вот так вот сумка туда может поместиться ферби это просто такие ферби для, для смотреть они не очень большие просто чтобы смотреть дальше сейчас я потом еще расскажу вот здесь еще есть вот, так, вот такое сейчас я откреплю Тарина. Угу. Откреплю его. Вот. Я открепила. Ну, короче, здесь сидит ферби, оно все открывается. Здесь нужно отрезать лепучку. Так. Сверпи, я потом его отскреплю. Ну всем пока, с вами был Дарина, канал Дарина Д. Если вам понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на мой Канал. канал. Пока, пока.